улыбайся. Улыбайся. У меня Лерочка, кашель Педро. ну как зовут твой кашель? Пойду, Как? пойду, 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 я говорю, пойду, пойду, каждый пойду. Покажи, как он выглядит. Покажи, как это? Вот так. Вот такой. Ой, вот это кашель. Пойду называется. Каждый, Точно Педро? да. Как Вера, еще раз кашель называется? Пойду, а пойду.